Добрый день, друзья мои. Хочу сделать обзор вот на такой вот пылесосик, который предназначен, позиционируется он как для гаража, как для наружных работ. Почему я его купил? Был у меня вот такой пылесос для того, чтобы вытянуть стружку из-под обработки ЧПУ станка. Ну, что хочу сказать. Очень маленький объем. Буквально, не знаю, там пару минут работает пылесос, и он забит. То есть не во время работы ЧПУ, имею в виду. Вот я отработал деталь, есть стружка, начинаю вытаскивать, буквально там, не знаю, очень маленький объем, и все полностью забивается. То есть пришел к выводу, что не годится. Думал к нему подсоединить какую-нибудь емкость, бочку какую-нибудь, чтобы предварительно в той бочке собиралась. Потом решил пройтись по Амазону, и вот нашел вот такой вот приемлемый вариант для себя. Что тут он себе представляет? Имеет вот такую комплектацию. Как обычно для пылесосов, трубочки разные там, вот это все. Что хотел сказать. Вот тут вот 220 вольт. А так как мы все любим читать инструкции, то в инструкция походу для других регионов, да, потому что я поначалу даже как-то испугался. То есть для Америки 120 вольт, 60 герц. Потом смотрю, тут написано так. И вот теперь дилемма такая. Сунуть в розетку или не сунуть? Но думаю, что все хорошо. Я, честно говоря, не знаю, какие розетки в Америке там используются. Но тут у нас розетка вот такая вот стандартная для UK. То есть, думаю, должно быть все хорошо, потому что тут написано 250 вольт. Как бы вот так вот. Что еще тут? Все идет очень запаковано. Когда он пришел ко мне вот в такую коробочку, пылесос на 20 литров, я думал, что он как минимум в 2 раза больше должен быть. Оказывается, нет, тут лично, вот тут входит 20 литров. Все, как бы претензий не можешь иметь. Тут вот отдельно идут вот такие вот, типа ручки и, наверное, место, где будет мотаться шнур. Докрутил наконец-то. Вот такая, да. Чем он меня подкупил? Это тем, что вот у него двойной фильтр. То есть вот такой вот. Потом идет вот такой. Я думаю, что это намного удобнее это счищать, чем постоянно вытаскивать тот. Этот тоже вытаскивается, покупается отдельно, если в случае прихода его в негодность. Там есть маленький такой тонкой очистки уже на самом двигателе. Основная цель была что-нибудь такое, чтобы не пачкаться потом той стружкой. Те, кто работают со стружкой деревянной, знают, насколько это все не очень комфортно. Сейчас попробуем так. Мощность очень хорошая. Вот отсюда снимаем внутри.
чистый, не забился. Ладно, это оставим здесь. Давайте посмотрим, что там внутри получилось и как он это все собрал. Сюда выходит чисто, очень, ну не знаю, буквально пару минут и станок чистый. Двигатель на 1200 ватт. И я хочу сказать, что тут он уже как бы очень так чувствительно, ну не чувствительно, но чувствуется, что он градусов 45, наверное, имеет. Вот так вот по температуре. Так, на основном фильтре вообще ничего не видно. Вообще ничего не видно. А тянет он очень сильно. И смотрим вот этот вот. Ну вот, пожалуйста, вот. Стружка внизу. Бери, просто заливай ее в мешок и все. В принципе, тут вот на этом присутствует только вот такая мелкая. Ну что ж, я хочу сказать, что покупкой я остался доволен. Я хочу сказать, что я доволен. Я получил инструмент простенький и довольно-таки удобный. Только вот я сейчас сижу и думаю, что может быть мне надо было не железный брать, а пластмассовый. Дома у меня есть такой его фактор, вот только пластмассовый. И еще старый, я его на базаре купил за бесценок практически. И служил он мне лет 10 и до сих пор служит. Тоже как бы претензий к нему нету. Но выглядит, конечно, не так красиво. Ну вот опять же, стоимость примерно, я точно не помню, по-моему 70 фунтов дал за него, что-то такое. Если без двойного фильтра, вот этого без второго фильтра, то можно купить дешевле. Фунтов, по-моему, на 15-17. Ну, наверное, это как бы сама стоимость фильтра. Кто знает, там примерно вот так. Но согласитесь, что когда ты открываешь и у тебя этот фильтр чистый, тебе не надо бегать постоянно щеткой по нему. Это много. Это вот взял, вытащил снаружи. Такое впечатление, что это даже не материал, а какая-то вот кожа такая вот. Я думаю, что его просто вытряхнуть на улицу можно и все. Всем соседям тут пыли понаделать, а то они привыкли жить слишком шикарно. А мы тут пришли такие и начнем им. Ну вот так. Ну тут вот эта вот ручка, которую она, вот эти рожки имеет. Заодно можно намотать, наверное, вот так вот. И шнур, я думаю. В определенном смысле шнур довольно-таки длинный. Я думаю, что если приделать к станку систему аспирации и этот расположить стационарно где-то в одном месте, то не надо будет постоянно с ним бегать. Ну, пока так. Пока так. Можно сказать, что я думаю, что покупка себя оправдала. Беспокоит немножко, что он греется. Не знаю, что произойдет, когда он будет там минут 20-30 работать. Но я думаю, что... Я не смотрел инструкцию, но я не думаю, что у него там заявлена круглосуточная работа. Это как пылесос, то есть с расчетом на то, что ты его используешь 5, 10, 15 минут максимум. То есть прерывистый режим работы. Ну, в принципе, больше и не нужно. Все, спасибо вам за внимание. До свидания.